дівусі. Це У мене плохо мене Надо залить. Залить надо. Ещё за Значит, шума гречка. Телячья дивнушечки. Так кляр, я прям протушила. Це я варю собі мясо, телятину. Це у мене, как всегда, І ще печеночку. Потом на вечер сделаю. Что-то сделаю печеночку. и хорошо будет. Такой будет ужин. А сейчас пойдем с вами по штамату. Она тут есть на моей улочке, в моем селе. Вот. По штамате заберем посылку, которая для волос. И затестим. Потом мы на сегодня не хочу мыть голову. да. Ой, пиводу. Вот. Так что. Так что вот такая вот у меня кухня получилася, не багато на це, бо я щось сделаю печоночку, вжарю. Вот. И салатик какой-то, ещё тварное мясо, ещё гречку не факт, що хтось буде їсти. Ну, а оно там в кінці в вулиці паштамат стоїть. О, привет, не бачу Виталик. Э, е, сейчас я Заберу посилку, то, що я вам говорила, догляд за волосся. Площадка наша. І заберемо все це в сосідні в логіку. Посмотрите, які роз красиві. Добрий день. Красота. Соседка влогер горе на поселки, понимає? надо, да, не надо свои 5 копеек в Ой, девочки. Заказала я себе еще одну такую вещь. Я не знаю, насколько это уместно, насколько я буду пользоваться этой вещью, я не знаю. Но я знаю, что она очень полезна для здоровья. Вот, поэтому поедем заберем. Сейчас мясо доварю поеду за выру. Что из этого будет, что из этого выйдет. Что... Сойдем у паштамат. В общем, так открылась у меня. Ой. Ого. Открылась паштаматная штука. В вот это бренд. Это не бренд, это e это косметика для волос. дистрибьюторы в Украине, чи кто, какая косметики. профессиональная косметика. В общем, девочки, идем распаковывать. Е-шопинг называется. Ой, этот шопинг. Ох уж этот шопинг. Все, несу свою коробочку, такая тяжеленькая. Ну что, девочки, что? Вот такая коробочка. Сейчас будем открывать вместе с вами. Я сама не зла. Так. Угу. Значить, Я спеціально, бачите, не мила голову сьогодні. Коротше, я чим дольше трезилка, тим більше я розумію, що треба догляд вік. смотрите, вот он... ну, так это на подарок можно подарить даже, смотрите, один из моих любимых этих колеров: фиолетовый, лавандовый. Я шопинг, короче, делю. Ну, запаковано все профессионально. Итак, будем с вами сейчас делать распаковку. Я знаю, что вы любите так самое я. О, классно, дети. Боже, что, я в Москве тут все придумала. Итак, девочки. Шампунь для... Это, короче, для блеска, девочки. Это Италия, по-моему. Так. Это живильный, типа питательный. Ага. Угу, интересно пахнет, приятно пахнет. Вот такой Hair Company называется. Парабен есть. Короче, я трошки на несты треба и потрымать, измывать. Дальше. Сейчас. Флюид. Веган, це веганський теж для блиску. Наскільки я поняла, ой, як він пахне. Ой, девочки, він так пахне. Наскільки я зрозуміла, то він е, з кактусом. Це з кактусом, дівчатки, він не змивається, він іде як, типа, і термозахист, я так зрозуміла. кремушек такие вот так пахнет хорошо Обалдеть. пахнет так вот с девочки это маска для волос. масочки я люблю тоже сильно тоже живыльная маска значит видите -э -э я тоже хорошо пахнет М -м -м, сладенько пахнет внутри кэр, внутри сэр, внутри кер в общем набор такой Значит, помыли голову шампуня, А нет, это флюид. Шампунем помыли голову, я так понимаю. Потом нанесли маску, подержали. Ну, я ну, написано 3-5 минут, но ну, вы знаете, я люблю минимум 20. И под полотенце, под пакетом. А потом вот этим флюидом, перед тем, как сушить и делать укладку, поняли? А, и вот еще, девки, это блеск для волос, таки маслечка маслечка такая интересно сильно жирно хочу желать сильно жирно она занимается, не я не могу открыть стой там ну. пахнет пахнет хорошо ой девочки пахнет хорошо в инстаграме я оставлю ссылку если что ну давайте ой Боже девочки, как must па... have написано must have must have Ой, как хорошо пахнет. Ой, как хорошо, как парфюм пахнет. Кстати, ви знали, что не можна на шиї парфюми наносить, потому что тут щита подібне завозити, і сама тонка шкіра тут. І воно все представники все в, в коем случае. Девочки, я не знаю, конечно, буде воно... не буде воно жирнити. но оно так пахнет просто не могу вам передать в общем такой скромненький наборчик для волос будем в очередной раз лечить наши блонды ну не ликувать а больше поддерживать поддерживать я бы так сказала больше такая история поддерживать блонд в хорошем состоянии правильно уже по ну пахнет, Десь я такий запах уже чула. Угу. Десь запах я уже чула, девочки. Не знаю, Ну, пахнет хорошо. Нежненько так пахнет. Ммм, хорошо пахнет. Так, нас кадаварю, и еду нужно на забрать. Забрать, девки, тушу. Тише, у нас сегодня день распаковок, понимаете? День распаковок я вам покажу, конечно. Ой, ладно, не знаю Поехали ах, ах, Так, есты наварила Одну распаковочку вам показала Едем сейчас на почту За второй распаковочкой Очень-очень классно, я надеюсь Девочки, если не буду пользоваться мы меня человек с хаты выжил Я вам говорю Потому что это марнотратка Я марнотратка Ой, Боже, я не знаю, зачем я... Ну, я хотіла, але ну, я хотіла другую вішічку. Ну, потім зрозуміла, що та друга річ, вона дорожча, значно. І я засумнівалася в тому, що я дійсно буду там користуватися, як потрібно. І, блін. Коротше, такої, дівчатки. Здравствуйте, привет. А що це хлопці які у нас заїхали а що вони строїтелі приїхали з мої, стро... мої строїтелі поїхали а я не поняла, А чого вони к Юлі поїхали к сусідки Странно. Ці строители, которые у нас бетонировали и роблять, они пришли до женщины, до соседки, у какой они перед нами бетонировали, что здесь, они там ничего не напортачили, и что и такое вылезло. Бо со мной разговоры короткие. Ладно, все, подкрываю открываешь, Все, вышла с новой почты, тоже так интересно. Такая коробка тяжела. Никто даже руки не Не подав, не руки, а тут. Ну як його. Не не занесли. Обично там є мальчик тут на почті. Він мені завжди подає. Руку, коробки носить, все. Я йому шоколадки, правда, даю за це. Фу, а це перла ніхто. Ніхто нічого. Так. Короче. Ой, ой, как я быстро лечу. Ох, как я погнала. Позади бежит автобус за мною. Ой, резвая Девки, сейчас как начнем распаковывать, я вам говорю, это будет Габела. Вы от меня такого точно не ожидаете. Я вам говорю, я вам серьезно кажу. От что, что, но это, конечно, вы от меня не ожидаете 100%. Но я умею удивлять, я умею удивлять, да, да, с такой стороны вы меня еще не знаете. Сейчас приду домой. Хотите сюда гулять? Кстати, я хотела в Киеве. Там девки. С другом. А уже и в лагере все едет. Ой-ой-ой-ой-ой. Все. Давайте. Буду дома. Продолжим с вами. Ну, вы, конечно же, переключайтесь. Или, как говорит наш любимый зайчик, до следующего кадра. Шучу, нет. Так, ну что. Большая распаковка. Сейчас. Блин, не видно. Сейчас. Блин, ну не видно. Короче, сейчас я вас опускаю и смотрите вместе со мной. Такая вот у меня коробочка. А ну напишите, что вы думаете, что? Тут? Ну вот напишите, какая распаковка. Как вы думаете, что это может быть? Хоть надо написать. Напишите, я жду. Теперь я буду смотреть зайчика видео по-другому. Так. Достаю. Да, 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 да. Спорт пришел в мою жизнь. Девочки, Сэплер. степлер. Не степлер, степлер. степлер ложки у него наставляются. Понятно? Страх. Короче, смотрите сюда, что я вам показываю. Он идет с наклоном. Калории вот, да, допустим. Значит, выбрал. Oh. My sexy, sexy lover, I wanna be Амма сантам, лайки, михала. Ого, ну так тяжело, девки. Так, но это еще не все. Подождите. Ой, девочки, я сейчас попахну, пол погну. куколки? Дима, погладь, что я на Так, ладно, ну послала ром. Ага. Девочки, ну нелегко. Три калории только. Так, ну тут есть еще вот. Так, ага, что это? А, тут надо что-то скручивать, девочки, да? Надо инструкцию вообще-то вначале, начале читать, а не стала и пришла. Так, девочки. Ага, тут массаж для ног. Поняла? Сейчас. Посидим, не корыстуваща. Итак. Сейчас, девочки, сейчас. Это что-то на украинском момент. Балуна, так Увага! Сейчас. Сейчас, сейчас. Значит... Степа, ключи. А зачем два ключа? Смотрите. 20 хвилин тренування уже схуднення. Девочки, смогу я сели 20 минут? Нет? Что вы думаете? А тут я руки себе подключаю. А, -а, а, вы поняли? Смотрите. Ах, вы глупышки. Сейчас я вам покажу. Дивіться, тут вот так карабинчик такой. И тут карабинчик. Смотрите. Так. Уже, сегодня бабушка худела, и тоже -то, прямо такую -то херню. Я поняла, это уже старость, девочки. Это уже старость. Так, сейчас. Теперь в видеозанчиков а не говорим. Так, а. Вот а так что ли? Вот так. Ага. Вы поняли? Во, да. да. 20 минут. 5 калорий, дети, уже 5 калорий не надо. Это специально девочки массаж для ног. Моя висічка. Ванічек, надо пилососити. Ну, Вже ладно. Костя, в пилосос, пожалуйста, сыночек. Куда пилосос? Ой. Дівчонки, спорт моє вторе ім'я. <ріху> Ви, напевно, не знали, да? Так що пишіть у коментарі і ставте лайки. Ой, дівчатки, готую печинку. Сейчас туда сметанки. И хай вона протушится под крышечкой. Ой, наляпала. И будет такая у с гречечкой вечеря. Градик уже кушал. Так, ну я ж хочу вам показать его ближе. Значит, вот такой вот агрегат. Вот здесь вот включается count, case, time и вот калории. Видите? Вот так вот он работает. Такой вот аппаратик. Тут вот эти качать ручки, чтобы бицепсы, трицепсы чекнули. Э, вот это можно, я так понимаю, и босиком, потому что здесь вот как бы как массаж. Поняли? Можно и босиком. Называется вот так вот. Тризант. Вот, Коштевин 2000. Это надо снять, наверное. В общем, невеличкий, но посмотрим. Вечером перед телевизором включила зайчиков и пошла арбайтом себе. Походила м -м, полчаса, хвилен сорок и нормально. Вот коробка. Вот он. вот так вот, девки. А это, если надо, скринки. Так, завтра будем с вами мыть голивоньку. Вот такая красота. Срачи маша Як срочі, це їда. Зараз я супчик нагрію. Це мій супруг. Не понятно, де з дитиною. Зараз нагрію. Та й все, ребят. В принципі, на сьогодні все. Всім пока, всім хорошого вечора. Перестаньте мені писати, щоб я не чавкала. Чавкала, чавка і буду чавка. Не тройте мене. Вічно мене обіжаєте, але не стидно. Он приходит и меня обижает. Я могу обидеться. Да, обидеться могу. Перестать Все, мирного неба. Пока, дорогие.